нет такого э, э, пьянства, как в России, но есть <связывая> бытовое, <связывая> бытовое бытовое пьянство, которое незаметно, но оно ни, ни, ничем не лучше, чем э, такое открытое. Алкоголизм. А потому что русские внедрились сюда <связывая> и <из Павел>. спают. <связывая> так, е, дуже велика потому что вся молодь е, <связывая> <связывая> не, не, не. особенно в селах. Конечно, Конечно. это большая проблема. Да, тем более много, я знаю, что малолеток даже, знаете, встречаешь на улице, они уже с пивом, хотя там и 16 нету. Вот. Знаешь, что я? Я и довольно нагальна. Мы с 50 тысяч людей умирают каждый год от алкоголизма, насколько я знаю, и достаточно данные, которые это подтверждают самом деле у нас, кстати, начала меньше пить. И молодежь в том числе. Я просто, мне приятно это видеть. Да. Просто даже Модно наблюдаю. Модно быть здоровым да, да. да. я смотрю, что многие семьи, вот наши друзья какие-то, общая семейная пара, они полностью вообще отказываются. От, то есть покупаешь на, на, день рождения, вот как раньше, там, пять бутылок водки, и никому не надо. Достаточно одной бутылки, каждый там, кто-то себе действительно, кто с пивом там, и то пиво скорее условно. То есть ну, вообще может быть без алкоголя, вообще люди на машинах комфортно хотят приехать и комфортно уехать домой. И у кого уже нет такого вот потребности нажираться там. Может быть, это как бы возрастное, конечно. Но я смотрю, и молодежь тоже, она уже и хочется вообще понимать, что происходит, да, ощущать, а не как бы залить сливу и в общем, да. Потом спрашивать, угадывать, а что же было вчера. Ну, Взагалі, я думаю, что так. Я думаю, что проблема то и та и я, но хотелось бы, чтобы люди споживают алкоголь, чтобы это было как-то культурнее, Тобто це було не після роботи надвоє, а якось у компанії друзів, в якомусь пабі, як це відгуки, мабуть. І, або у сім'ї, вдома, полі сім'ї якось так. Ввечері виходиш на вулицю і кожен другий з пивом і це вважається нормально. Китя в кітчі, сумно. Ну, мне сложно сказать, я да, мне не отслеживаю э тенденции сейчас, э если или нет. Вот. Но судя по количеству людей, которые у меня валяются возле <с подъезда, наверное, есть.